В эфире телеканал БТБ. Выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Украина и Евросоюз подписали экономическую часть соглашения об ассоциации, которая предусматривает создание зоны свободной торговли. Подпись от имени нашего государства поставил президент Петр Порошенко. Кроме Украины, аналогичное соглашение с ЕС подписали Грузия и Молдова. Хронология этого исторического события далее в сюжете. Подписи под соглашением об ассоциации поставили глава Европейского совета Херман Ван Рампей, президент Еврокомиссии Жозе Манель Борозу, а также главы государств и правительств стран-членов ЕС. Петр Порошенко отметил, что сегодня исторический день для Украины, самый важный с момента обретения независимости. Я подпишу соглашение вот этой ручкой, на которой написано ⁇ Соглашение об ассоциации ЕС с Украиной, Вильнюс, 29 ноября 2013 года ⁇ Тогда это не состоялось, а теперь я поставлю свою подпись той же самой ручкой. И это говорит о том, что исторические события необратимы. За последние месяцы Украина заплатила слишком высокую цену за то, что ее европейская мечта стала реальностью. Сегодняшнее соглашение начнет действовать с осени нынешнего года, после того, как оно будет утверждено Верховной Радой. Ратификации парламентами 28 европейских стран не потребуется. Президент Евросовета Херман Ван Рампе заявил, что в Украине люди отдали свои жизни ради того, чтобы стать ближе к Европейскому Союзу. Общая цель ⁇ ваша полная интеграция в рынок Европейского Союза, самый большой и богатый в мире. Безвизовый режим сблизит нас, и он уже введен для Молдовы. Перемены внутри общества в системе управления принесут более благополучную и безопасную жизнь вашим гражданам, жизнь в семье европейских стран, которым они по праву принадлежат. Со своей стороны президент Еврокомиссии Жозе Мануэль Борозу сказал, что эти соглашения – логическое завершение пути, начатого более 20 лет назад, когда Украина, Молдова и Грузия стали независимыми государствами. Сегодняшние соглашения являются самыми амбициозными документами, которые Европейский Союз подписывал за последнее время. Они позволят нашим партнерам проводить реформы, укреплять верховенство закона и проводить хорошую управленческую политику, а также дать импульс экономическому росту в регионе, благодаря благодаря открытию доступа к внутреннему рынку и углублению сотрудничества во многих секторах. Экономическая часть соглашения об ассоциации с ЕС предусматривает вхождение Украины, Грузии и Молдовы в зону свободной торговли Евросоюза. Как следствие, либерализация торговли, движения капиталов и рабочей силы. В результате украинские экспортеры будут экономить до полумиллиарда евро ежегодно. Александр Мужичук, БТБ. Украина намеревается стать полноправным членом ЕС и ожидает, что Европа подтвердит такую возможность. Об этом после окончания заседания Совета ЕС в Брюсселе заявил президент Петр Порошенко. По его словам, соглашение об ассоциации стоило Украине очень дорого, поэтому она заслужила место в семье западных стран. Порошенко выразил надежду вскоре услышать заявление, где Европейское сообщество подтвердит такое право украинского народа. Подписывая соглашение об ассоциации, Украина выбрала путь реформ и модернизации. 10 лет на имплементацию положений документа и около 100 важнейших домашних заданий. Справится ли с ними Украина? На эту тему размышляли те, кто стоял у истоков европейского выбора нашей страны. Исторический момент подписания экономической части соглашения об ассоциации представители власти времен президента Ющенко, заложившего первый камень евроинтеграционного направления Украины, наблюдают в режиме онлайн. Улыбки, бурные аплодисменты и одновременно скорбь. По небесной сотне, которой кровью пришлось отстаивать право на европейское будущее. Эта трагедия возложила на плечи нынешней власти двойную ответственность. Поэтому у них нет права медлить с имплементационными реформами. Реально перед нами стоит серьезная работа, такая кропотливая, практическая, конкретная и не очень приятная. И эту работу должен выполнить государственный аппарат. Сама по себе подпись – лишь начало тернистого, но очень нужного для государства пути. Перед Верховной Радой стоят весьма серьезные задания – обеспечить законодательную базу для обеспечения работы зоны свободной торговли с ЕС. Наша первая, точка... наша первая точка ⁇ это таможня. Первый день действия соглашения. Наша таможня должна работать как европейская, без взяток. Очень быстро пропускать импортеров и экспортеров. Следующая наша критическая точка ⁇ стандартизация промышленности. Украина в этом направлении стала более-менее в нормальное движение. Но проблема в том, что нам нужно будет адаптировать более 3000 европейских стандартов. В настоящий момент адаптировали около 800. Также необходимо создать специальный орган, отвечающий за евроинтеграционные процессы. Такие планы у правительства уже есть. О них премьер Арсений Яценюк рассказал на последнем заседании Кабмина. Экс-министр иностранных дел Владимир Агрыско говорит о своем видении такого ведомства. Только создание мощного органа, который был в Польше, Венгрии, Словакии и так далее, который должен будет иметь возможность влиять на координацию этих действий. Потому как, скажу откровенно, МИД вот такая маленькая частица от того, что нам нужно сделать. Агрызка уверен, соответствующая структура необходима и со стороны ЕС, чтобы в первую очередь жестко контролировать средства, выделенные в поддержку наших европейских стремлений, и лишь после этого украинцы почувствуют реальный результат реформ. От торговли с Европейским Союзом, от того, что вы сможете продать бочку меда, вагон сахара или, например, много ящиков помидоров, выигрывает не столько государство или Министерство финансов, собирающее налоги, а тот фермер и производитель меда, который продал продукцию и получил свою выручку. У него будет чем накормить свою семью, и он сможет выплатить зарплату своим работникам. По подсчетам Минэкономразвития уже в первый год на отмене пошлин со стороны ЕС Украина сэкономит около полумиллиарда долларов, но выгода далеко не в этом. Главное, что соглашение является мощным стимулом для повышения конкурентоспособности отечественной продукции. Наталья Пругар, Валерий Власюк, БТБ. В 22 часа по киевскому времени истек срок перемирия, объявленного президентом в минувшую пятницу. Впрочем, Петр Порошенко допускает, что оно может быть продлено. В данный момент в Киеве проходит совещание президента Украины с руководителями силовых ведомств, на котором будет принято решение относительно ситуации на востоке страны. Евросоюз ведет санкции против России, если Москва до 30 июня не предпримет ряд шагов по деэскалации ситуации в Украине. Это решение было принято в Брюсселе на заседании лидеров ЕС. В документе отмечается, что до этой даты должны быть предприняты меры, в том числе и соглашение о верификационном механизме под мониторингом БСЕ в отношении прекращения огня и эффективного контроля за границей. Возвращение украинским властям трех пунктов пересечения границы из Варина, Должанский и Красноярска. На партизанск освобождение заложников, а также начало существенных переговоров по имплементации мирного плана Петра Порошенко. Соглашение о прекращении огня было продолжено, так что теперь Россия должна оказать давление на сепаратистов, чтобы те начали на деле соблюдать соглашение, освободить заложников и вернуть оккупированные пограничные посты украинских властей. И мы четко сказали, что если не увидим конкретного прогресса, мы по-прежнему готовы наложить дополнительные санкции на Россию. Если прогресс не будет достигнут по ключевым трем пунктам, Совет министров иностранных дел ЕС примет новое решение, и если этот кризис продолжится и произойдут события, требующие новых мер, мы прибегнем к новому этапу санкций. Тем временем террористы продолжают совершать нападения на позиции украинских сил антитеррористической операции. Об этом сообщает руководитель Центра информационного сопротивления Дмитрий Тымчук. В частности, из автоматических гранатометов и минометов были обстреляны блокпосты неподалеку от Славянска и Красного Лимана. Ранены двое украинских военнослужащих. Еще один блокпост в этом районе вернулся под контроль наших силовиков. Также под обстрелом находится опорный пункт силы АТО возле поселка Тараны в Донецкой области. В Донецке закончился второй раунд консультации по мирному урегулированию ситуации на востоке Украины. На встрече присутствовали Леонид Кучма, Виктор Медведчук, представители ОБСЕ и Российского посольства в Украине, а также представители так называемых ДНР и ЛНР. Представители боевиков заявили о готовности прекратить огонь только в случае выведения сил украинской армии с территории Донбасса. 70 миллионов евро выделил Украине Европейский банк реконструкции и развития. Деньги пойдут на вторую фазу программы финансирования альтернативной энергетики в нашей стране. Она будет действовать три года. Ранее Украина в рамках этого же проекта получила аналогичную сумму. Подробнее об условиях программы расскажет Юлия Михайлова. Группа компаний, которую представляет Зиновий Козицкий, занимается возобновляемой энергетикой вот уже пять лет. Четыре года назад с помощью консультантов ЕБРР начали разрабатывать проект ветроэнергостанции на Западной Украине. И вот недавно получили под него первый транш кредита. Мы уже знали, что мы ожидаем там промышленный ветер и мы можем строить. Но для того, чтобы получить кредит, конечно, нужно было провести измерение ветра, которые соответствуют определенным стандартам. Ветростанция будет давать 38 миллионов киловатт-часов в год. Этого хватит на небольшой городок. Первые работы по этому проекту уже сделаны. Мы построили два фундамента. И ожидаем поставку ветротурбин в конце июля, в начале августа. И надеемся в октябре уже пустить электроэнергию в сеть. А теперь ЕБРР еще и удвоил Украине финансирование подобных проектов до 140 миллионов евро. Такое решение Совет директоров банка принял из-за успешной реализации первого этапа программы финансирования альтернативной энергетики. Туда подали 108 заявок, из которых 7 проектов уже получили кредиты. Семь были, так сказать, уже финансированы, но в три раза больше получили уже зеленый свет. Со всеми работаем. Это значит, иногда, конечно, проекты идут с бизнес-планом на очень ранней стадии, что мы, в принципе, не отвергаем. Кредиты ЕБР дает, как правило, на 10 лет. Ставка зависит от степени риска. Кроме того, инвестор должен иметь почти половину нужной ему суммы. Сначала инвестор тратит свои деньги 40%. И потом остальные 60% обеспечивает Европейский банк. Мы можем немножко откорректировать скажем, так, процентную ставку, если проект не выдерживает да, рыночную процентную ставку. Она является очень привлекательной в целом для рынка, поскольку финансирование, которое мы предоставляем, оно уникально, уникальное с тем, что оно является долгосрочным и содержит льготный, длительный льготный период. Программа от ЕБРР включает малые гидропроекты, проекты генерации ветроэнергии из биогаза, биомассы и солнца. Главное условие – соответствие экологическим стандартам. Юлия Михайлова, Сергей Савчук, БТБ. Мы продолжаем наш цикл сюжетов, посвященных неделе устойчивой энергетики в Украине. И сегодня наш материал о первом реализованном проекте технической помощи ЕС по внедрению энергосберегающих технологий в Украине. Он был осуществлен в Глинянской районной больнице Львовщины. И подробнее об этом в сюжете Елены Деркач. Маленький городок Глиняны Львовской области первым в Украине реализовал проект международной технической помощи ЕС. Речь идет о внедрении энергосберегающих технологий в районной больнице, находящейся на территории города. По словам мэра Глинян Игоря Шульги, в период отопительного сезона эта модернизация поможет сэкономить более 100 тысяч гривен. Место город глиняны состоит в соглашении мэров это европейское сообщество собирает средства для уменьшения выбросов углекислого газа Ну и мы соответственно занимаем активную позицию и пробуем все новации которые есть внедрить в городок городок небольшой три с половиной тысячи населения когда мы выиграли этот первый грант все удивлялись как Ничего удивительного, говорят создатели проекта. Главное – верить в свои силы и грамотно все спланировать. До до этих пор здесь было все аморфно, и считалось, что никакие проекты просто так не выигрываются. Нужно иметь свои концы, чтобы что-то решать. Оказывается, нет. Если разработаны и продуманы варианты, идея хорошая, и технологии, Европейский Союз работает открыто. Работники больницы очень рады ремонту. Говорят, и нам хорошо, и пациенты чувствуют себя более комфортно. У нас более комфортные условия. И двери заменили, и уплотнили, поменяли окна и крышу. И теперь сохраняется больше тепла в здании. Приходят пациенты и чувствуют себя более комфортно. Стоимость проекта, реализованного в Глинянах, более 210 тысяч евро. Из них 80% – это деньги ЕС. Остальное финансировалось из госбюджета всего района. Но этих денег хватило только на внешние работы. Внутри больницы еще следует сделать капитал ремонт. И глинянцы ищут спонсора. Елена Деркач, Валерий Власюк, БТБ. Ну а больше свежей информации мы для вас подготовим уже в следующем выпуске новостей. Оставайтесь в БТБ.